Народ, всем привет! Дни идут, работать надо. И надо начинать кататься на машине. Но перед этим я вот все-таки решился. Я уже достаточно много раз говорил про ступичные подшипники полуоси. Машина сейчас едет, но так, скрипя зубами, а в данном случае мостом. Воют подшипники. Второе, что будем делать, это менять ступичные подшипники в заднем мосту. И вот решил, в принципе, наконец-то разобраться с этим моментом, с этой проблемой, так скажем. Сейчас мы снимаем колесо, барабан, вытягиваем ступицу, снимаем размеры подшипников, заказываем и на следующей неделе после их получения ставим и устанавливаем на место. Но сейчас я хочу еще, знаете, что сделать? Завести мотор, включить четвертую передачу и проверить, насколько шумит подшипник вот в таком состоянии. Скорее всего, это будет многим интересно. Сейчас снимем еще барабан. И, скорее всего, это у нас не вода, а может и вода. Не знаю. Но у меня на самом деле еще подтекает сальник. Сейчас снимаем тормозные колодки, чтобы они нам тут не мешали. И проводим наш эксперимент. Все, сейчас все развалится, все разрушится. Так, снимаем вот эти штучки, как их называют там, стоечки, солдатики, если честно не знаю. С этой темой я еще ни разу не связывался. Фрикциона еще достаточно. Оп. Так. Трость кручника сняли. Все, сейчас берем и вот это все дело отворачиваем. Здесь, здесь. Я не знаю, вот этот продольный ход должен быть. Поперечного не наблюдаю. Ладно, сейчас снимаем и смотрим. Отсюда именно каких-то явно плохих шумов я не услышал. Мы сейчас достанем и все сами увидим. Сейчас, в общем, снимем. Лишним не будет. Их однозначно надо менять, потому что надо. Ну, в любом случае, даже если они будут, ну, как, не в плохом состоянии, я все равно их буду менять, так как планы на машину, если честно, грандиозно большие. Опс. О май гад. Вот это полуось. И тут явно нам нужна тряпочка. Секунда. Она мощнее, чем казалось. Ой, ну вот этого точно не должно быть. Что мы делаем сейчас? Снимаем размеры с полуоси, точнее с подшипника полуоси, со ступичного подшипника полуоси. И будем искать аналоги и заказывать. Надеюсь, у меня это получится. Все. Ребята, я снова рад всех видеть. Давно не выходил на связь. Все потому, что долго не мог выбрать, какой комплект подшипников заказывать. Но сошелся на том, что взял не оригинал, а аналог. Это копия от компании FBest. Не знаю, насколько они хороши или насколько они плохи, но думаю, это будет в 1000 раз лучше, чем изношенные старые, тоже, кстати, не оригинальные подшипники. Вот, в принципе, их размеры, то есть внутренний диаметр, внешний, высота внешнего кольца и высота внутреннего кольца. Причем в перечне вот для каких автомобилей моя машина почему-то сюда не попадает. И хочу сказать, почему взял именно их. Первое и самое такое очевидное — это цена. Они стоят в 2 раза меньше, чем оригинал. Я отдал за 2 комплекта 1008 гривен, а оригинал, только вот один комплект, будет стоить 1300, ну или около 1000, смотря где покупать. И, в принципе, у меня сейчас таких денег нет. Фирма Коя, как бы это тоже уже не с завода, которые шли,
это уже меняли. Какая наша сегодняшняя задача? Срезаем вот эту запорную втулку, снимаем подшипник и насаживаем новый комплект. Кстати, давайте я вам их покажу. А то говорю, а показать... Это я уже один раз паковал. Ну вот такой вот подшипничек. Вот эти каемочки непонятно зачем сделаны. Тут их нету. Вот у нас подшипничек. Вот у нас сальничек. Ну и запорная втулочка. Все размеры идентичны с этими. Так что с установкой не должно быть проблем никаких. Но второй комплект не распаковывал даже. Также можем сейчас выковырить сальник. Теоретически. Снял я сальник по ширине, по диаметру. Ну, вроде такой же. Если не такой же будет. Снимал я его каким образом? На той стороне я вам покажу, засниму. Сниму. Не сильно шероховатая. Просто выглядит не очень. Ну, а сейчас будем болгаркой срезать втулку. Наверное, буду вот так по спирали резать. Тут она у меня не качается. Здесь, чтобы шлицы не повредились, поставил тряпочку. Вот штативчик. Снимаем. Итак, сейчас будем бить, разбивать внешнюю обойму подшипника. Для этого нам нужна какая-то твердая поверхность, кувалда, понедельник, хорошая такая, и тряпка, которой накроем подшипничек. Сняли, сбили мы втулку, подшипник. Все это дело я сейчас помыл солярочкой, протер бензином. А вот для этой накладки пойду домой, вырежу из плотного картона прокладочку. Искать я ее даже в интернете не стал. Легче будет вырезать самому. Ну и дальше будем насаживать подшипник, ну и саму втулку. Посадочное место у нас, в принципе, в неплохом состоянии. Будем пробовать. Оп, наверное, стал. Да. А? Все, набили подшипник. Плотненько он у нас тут стоит. Вроде бы все норм. Будем сейчас греть кольцо, кидать. Вот такое вот. Все. Я думаю, даже не стоит. Подшипник так плотно сел еще вот сейчас. Одни говорят, надо добивать, другие говорят, на холодную. Нагрели шайбу, втулку, кинули, села до самого конца, не пришлось добивать. Ну а потом охладили, чтобы смазка в подшипнике у нас не убежала. Перед возвращением полуоси на место поставим сюда наш новый сальник. Вот это все я тут почистил, всю грязь лишнюю удалил. И вот это отверстие прочистили, чтобы у нас, если что, туда все уходило. Ну все, сейчас ставлю. Поставили сальник, смазали его маслом. Сейчас будем все возвращать на родные места. Гайку сними.
Так, начали разбирать противоположную сторону, то есть правую. И тут совсем другая картина. Там у нас было все влажное такое, непонятно в чем. А здесь все сухое и поржавевшее. Все колодочки, сам щиток. И сейчас начал снимать полуось. Она у меня выходить не хочет. Но отсюда уже видно, что внутренняя обойма подшипника просто гуляет сама по себе. Соответственно, скорее всего, этот подшипник у нас и выл, гудел. Так, вот, вытащили мы наконец-то. Наконец. Тут такая вот печальная картина. Мало того, что подшипник сам по себе был сухой, наверняка, так еще и внутренняя обойма проворачивается. Будем надеяться, что там поверхность не сильно износилась. Хотя, без понятия, что там. Сейчас разобьем, посмотрим. Блин, крепкий, конечно. Наверное, все горело просто. Ну, что тут по износу? Можно было еще оставить, походило бы. Но, наверное, все-таки надо. Ладно. То есть этот у нас синий чуть-чуть. Одна половинка. Да. А этот у нас решил устать и сам себя съел. Мне кажется, неплохо. Как-то вот так. Прям как кратер на Луне. Ну или на Марсе. Как-то так. А тут... Ожерелье, ё-моё. О, Кузя пришел. Кузя, иди помогай. Получается, тут для каждого шарика была своя ложбиночка. Свое место. Вот тут очень хорошо видно. Конечно, освещение уже не то, но все-таки, я думаю, принцип будет понятен. Беру что-то вот такое достаточно острое, упираюсь под резиночку, то есть ее отгинаю, и уже делаю упор во внешнюю обойму. Уперся, и сейчас пару ударов. Вот он наш. Родненький, понятно, такой способ нам не гарантирует то, что сальник будет оставаться целым. Ну все, продолжаем. Сейчас это все почищу. Вот так, кстати, все располагается. Так выглядит рабочий процесс. Все просто в кучу навалено, потому что все надо. Сейчас щиток буду чистить, потому что он действительно в таком состоянии, что не грех будет его почухать. Ну вот тут, конечно, действительно, посмотрите. Сейчас это все зачистим, почухаем. Будет красивенько. И меня беспокоит посадочное место для подшипника. Возможно, придется чуть-чуть там пройтись, я не знаю, обновить поверхность. Потому что вот тут видно, вон там стоял сальник, а чуть ближе ничего не было. Жесть. Снять уже книгу. А? Да чётенько стало вообще. Набил более.
Итак, мы остановились на том, что я снимал то, как мы устанавливаем сальник, и все, на этом весь энтузиазм закончился. Сальник исполнен так, что, ну как, не очень хорошим образом все продумано. И, короче, мы долго его не могли поставить, ну, в итоге поставили, но пружинка слетела, вот эта прижимная, потом ее тоже долго ставили. Вот я сейчас... Переключаемся. Вот я сейчас дочухал барабан изнутри тут. Конечно, оно все было в коррозии. Чего это с этой стороной не то было? Вот как-то не так. Сейчас закидываю барабан на место, колесо на место, достаю домкрат, деревяшки эти все. Убираюсь, навожу порядок. Буду идти домой, кстати, монтировать видос. Закончу и буду писать концовку или в тачке, или на улице на фоне звезд, но их не видно будет. Но ладно. Продолжаем. О. Темнее. Запись уже идет. Все. Колесо поставил на место. Барабан, колесо. Все. Машина теперь стоит. Навел порядок. И хотел ввести некую ясность о том, что долго отсутствовал вообще на канале. Но это немножко было связано с тем, что действительно я долго думал и выбирал комплект подшипника. Думал, какой заказывать, откуда. Решил искать у нас в Украине. Нашел несколько вариантов. Это вот от фирмы Febest, Koya, ну и оригинал. Но на оригинал, блин, действительно за подшипник, сальник и втулочку отдавать 1300 гривен за один комплект, а их надо два, это уже 2600, а это, извините, почти 2 мои стипендии. И решил все-таки посмотреть в сторону копии, аналога, как еще назвать, не знаю. В общем, в 2 раза дешевле. Все отлично. Заказал на следующий день, забрал и дождался выходных. Кстати, сегодня у нас 14 число. Да, 14 число. И сегодня вот быстренько, целый день ушел. Хорошо, спасибо папе, что вообще помог. Так бы, я не знаю, наверное, полнедели корячился и ковырялся. Потому что действительно, левая сторона была, если честно, в хорошем состоянии. А вот правая, это... Если бы я начал с правой стороны, мой бы энтузиазм закончился на разборке только, потому что действительно очень много времени ушло, гораздо больше времени ушло на правую сторону. Но, слава богу, мы сделали с папой. Теперь на одну проблему меньше. Можно вычеркивать этот пункт. Что еще хотел вам сказать? В этом ролике, в этой серии не будет никаких покатушек, никакого экшена, потому что его не было. Потому что, смысл просто выезжать. Я, если честно, пошел таким путем, что решил соорудить, построить хороший фундамент, основу. Вот почему-то меня так заклинило на этом всем. Почему-то вот хочу сделать машину пригодной для ежедневной езды, чтобы она не ныла, типа не надо ехать, а наоборот была весела на ходу и приносила удовольствие от владения ей. Хотя, если честно, я сколько уже 3-й год впахиваю на нее. Понятно, не постоянно, потому что такой возможности в принципе не было, но что могу пока, то и делаю. Скилл нарабатывается, опыт прибавляется. Вот это чувство, такое чувство, то, что ты можешь уже что-то сделать, потому что вспоминаю я себя в детстве. Ладно, надо мне завести 2-й канал. Все, буду я заканчивать. Да, заканчивайте ролик. Что там? Можете ставить эти там каких пальцы вверх. Почему лайки мне не нравятся? Пальцы вверх. Пишите свои комменты, советы, пожелания. Также хочу сказать спасибо всем, кто продолжает меня смотреть.
огромное вам спасибо, респект и до новых встреч. С вами был Алексей, проект Бусик 80-х. Всем мира и добра. Пока-пока.